Приветствую снова, мои хорошие, всем огромный пламень, итальянский чао. Слушайте, у нас такие стуки с утра на крыше. Только недавно начались. Я, кстати, рано утром уже сделала свое видео, ответы на вопросы. Фу, как смогла, так и ответила. Уж простите меня. Я не такая многословная, не такая красноречивая, как многие, конечно, блогеры. Я такая простая. Я по-простому все это рассказываю, все отвечаю. Так, я скоро пойду к доктору. У нас опять такая погода мутная, я не понимаю. У нас там на крыше кто-то ходит. Слышите стуки? Стуки, топот. Я офигела. Наверное, там что-то делают, какие-то ремонтные работы. Ничего, конечно, не видно. Вот как они работают? У нас снова дождик капает. Вот как они там работают на крыше под дождем? Офигеть, молодцы какие. И Альпы видны. Блин, а Никита снова поехал на велосипеде и, как говорится, без дождя. Вообще не передавали дождя сегодня. Вот так вот прогноз погоды обманул, блин. Ёкаламан. Вчера классно прогулялась. Муж, короче, был занят. Вчера воскресенье, после обеда я, как вы видели, гуляла по нашим рисовым полям, и к подружке зашла сеньора, бабульки. Муж был занят, как говорится, он готовил документы для платежки, в общем, подготавливал, все собирал, потому что завтра ему надо будет идти куда-то там, плачет, все такое, дела эти все делать. Вот. Никита тоже начал смотреть новый фильм, говорит, нет, не пойду. Я, короче, плюнула, чтобы дома не сидеть, не скучать, я взяла камеру и пошла вот показать вам рисовые поля и все такое. И хорошо, я там, кстати, у нас вчера возле церкви столько народу было, я встретила, короче, там много знакомых родителей, и как раз стоял знакомый папаша, я с ним хорошо лажу, один папа, вот, стоял на перекрестке, я ему говорю, ты как светофор тут стоишь, он прямо стоял посреди перекрестка, он, да, пошутили. Короче, вчера было у нас прима коммунионе, по-моему, это первое причастие, да, вот называется на русском. Вот, детей, которые заканчивали 4 класс. Это поскольку им по 10 лет, да, 10 лет. И там было очень много наших родителей, знакомых, в общем, все нормально, поболтала, потом пошла погуляла, потом назад опять же с ними поболтала, постояла. Многих встретила, с которых я давно не видела. Они меня до сих пор хорошо помнят, даже как меня зовут. И хорошо выговаривают, кстати, Галя. Не говорят Гая, там, вот как на итальянский манер, а Галя хорошо выговаривает, даже помнят, молодцы. И потом решила пойти в парк посидеть, еще прежде чем домой идти, благо хорошая погода, была солнышко, тепло, вот, правда, ветерочек чуть прохладный, но все равно солнце хорошо грело. Но в парке было сильно многолюдно, я думаю, и решила пойти к бабуле моей знакомой, потому что я ее уже 100 лет не видела, узнать, как у нее дела, жива ли она вообще еще. И ой, жива, я еще такая здоровая, еще такая молодец. Все она и шьет, и вышивает, и, как говорится, руки сильные, массажи делает. В общем, классно. Я вчера классно прогулялась прямо для души. Вот так вот, чем сидеть дома, скучать за этим компьютером. Я тоже, вот только включила компьютер, чувствую скукота. Блин, скукота, выключила. Так, идешь со мной, не идешь. Другой, идешь со мной, не идешь. Я сама пойду. И пошла, короче. Ладненько. Ага, ну точно. Видите, машина какая-то с подъемным краном. И 2 мужичка на другой машине. Один курит, перекуривает. Машина с краном. Неужели они на кране собрались наверх? У нас же есть люк, чтобы забраться на крышу. Нет, они на кране. Что-то готовят. И под дождиком ёкала. Видите, какая у нас погода? Вот сейчас они приготовятся, залезут на кран и поедут наверх. И вот заглядывают во все окна подряд. Готовятся. Они там кисти какие-то готовят. Опа, поехал. Да, крышу они там будут делать, борды. Остановился прямо у нашего балкона. Мужичок что-то делает там. Вот это они и стучали с утра. Они там, по идее, красят. Видите, он кисточкой макает и что-то там красит.
Вон, видите, работает. Прямо под наш... Вот это мой балкон, наш балкон. Там кухня и зал, окна. И он прямо у нашего балкона. Крышу там чистить, в общем. Так, я иду, короче, к доктору уже. Слава богу, дождика нет. Я зонтик не взяла с собой. Вот такая вот я снова. Надеюсь, я первая буду у доктора. Быстренько все свои дела сделаю и домой пойду. Побегу домой. Так, я подхожу уже к доктору. А там у нас, вау, как всегда. Я не говорю про рисовую боль, а я говорю про Альпы. Открылись нам Альпы. И какая красота. Вот эта гора Роза, видите, самая верхушка прикрыта этой темной тучкой. Вон сколько снега, представляете? Поэтому у нас еще прохладно так в мае, потому что ветер дует с Альпы, с альпийских гор, и вот такой вот холодный ветер. Все, когда солнца нет, нас нечего пригревать. Ну хорошо, хоть не сильно холодно, я могу и без куртки спокойно. И там тоже вдалеке видно тоже какая-то гора снежная. Через город я снимаю. Вау. Так, надеюсь, я все-таки первой буду. Вот там доктор принимает. Вот эта дверь. Какая малепусенькая машина у нашего доктора. Двухместная. Это смарт. Так, все, взяла все, что у меня на море, короче, всяких рецептов. Блин, накричал на меня. Я ему должна была, оказывается, тоже принести все мои анализы, что я делала, что я показала эндокринологу, должна была ему тоже принести, потому что эндокринолог сказал, что теперь я буду на учете у своего терапевта, пока я не приду к эндокринологу, потому что целый год у меня впереди. Вот за целый год-то, короче, я должна находиться под его наблюдением. А я не принесла ему эти ответы, мадерно. Не принесла ему ответ. Короче, кричал он на меня. Я ему хочу что-то сказать, а он кричит, блин, я чуть не оглохла. Вот он орет. Вот эти итальянцы могут кричат, блин, пипец. Ой, надеюсь, там уже эти ремонтники ушли с нашего балкона, чтобы не подглядывали. Потому что я как раз буду сейчас обедать, чтобы они не подглядывали мне в окошко. Вот там наша церковь, а вот этот двухэтажный дом, это Прети живет в этом доме, а там наша церковь. Наш парк и конечная остановка автобусная. Да, они еще здесь работают. Но они уже не здесь, нигде окно, балкон, нигде балкон, где кухня, а вот уже напротив окна, который в зале. Вон он там красит. Ох, классно я пропотела, классно я скинула калории после сытного обеда. Фух, я в своей рабочей футболке только что, короче, внизу помыла полы в зале и на кухне. Что еще сделала? Повесила, развесила белье и только что пропылесосила наверху. Здесь все ковры. Я уже убрала с полов все ковры. Здесь у меня уже нет на полов ковров. К лету не нужны нам ковры. Фу, и знаете, так классно, столько энергии. И я вот то, что подумала, как все-таки важны для человека солнце. Вот у нас солнце вышло, сразу вот у меня столько энергии прибавилось. Но даже когда солнце еще не вышло, и то у меня уже было столько энергии, как все-таки важны человеку есть овощи, фрукты и принимать витамины. Особенно если они вам нужны, особенно если они вам не хватает. Вот помните, как я зимой мучилась, когда я сильно заболела, я думала, мне ничего не помогало, я очень долго болела, и пока мне не помогли антибиотики. Вот такая вот сильная простуда была, и потом просто-напросто я как возродилась. Мне еще сон такой снился, вот прикольно, когда я вам рассказывала, ну, когда после первого антибиотика. В общем, и у меня прибавилась энергия, вот когда я сильно переболела, но я так сильно, наверное, никогда в жизни еще не болела, не простужалась именно. Вот, у меня не было ничего такого, не насморк, нет, насморк был. Ну ладно, короче... Ну, вот в последнее время я начала принимать, помните, я купила комплекс витаминов там B1, B3 и B6, вот. И вот я вот заметила, вот как я начала принимать эти витамины, у меня столько энергии появилось, у меня столько сил появилось, у меня была, короче, энергия после зимы, да, но все равно у меня не было еще столько сил, не было у меня столько желания что-то делать, работать, как говорится, потеть, в общем... А как я начала принимать витамин В, у меня все, я не сижу на месте. Мне хочется что-то делать, чем-то заниматься. Ну вот, и то раньше после обеда пообедала, и сразу садиться надо, отдыхать туда-сюда. И сейчас я пообедала, что сидеть? Мне столько дел. Короче, классно. В общем, вот насколько нужны
человеку витамины. Ладно, я понимаю, я раньше была, когда молодуха такая, я могла сама заряжать себя, сама зарядиться витаминами, мне хватало овощей и фруктов, да, но сейчас все-таки, как говорится, сказывается уже, как, что ты уже не девочка-целочка, вот, и не хватает уже тех овощей и фруктов, наверное, все-таки организм не успевает вбирать в себя вот эти вот витамины, и поэтому нужны уже такие витамины, которые продают в аптеке, специальные витамины. Но дай бог, чтобы это действительно оказалось так, что действительно мне эти витамины, комплекс витаминов B мне помогает. В общем, так хорошо, солнце вышло, благодать вообще. У меня ковры там ждут пропылесосенные, я их еще выпью хорошенько, потом надо будет как-то придумать, как их почистить. Я пойду в супермаркет и куплю кое-что для чистки ковров. Вот, чтобы еще перед тем, как закрутить их на лето до следующей зимы, я их хочу почистить все-таки. Ну ладненько, все, мои дорогие, я вас поздравляю всех с наступающим днем Победы, с нашим самым большим светлым праздником нашей Победы. Все. Всем мирного неба над головой, чтобы больше не было никаких войн, чтобы особенно, как говорится, в наше время, сейчас, в наш современный мир, зачем нам эти войны, если у нас все есть, во всех странах всего хватает, зачем нам между собой воевать, да? Ладненько, все, желаю мирного неба над головой, всего вам хорошего, здоровья, счастья, до новых видеовстреч, мои дорогие, чао-чао!